Друг вас увековечит память и бессмертие тех, кто не вернулся с войны домой. Мы понимаем, это нужно не мертвым, это надо живым. Болгары, россияне, народы Европы отмечают в этот день торжество победы, которая освободила от фашистской чумы. Только вместе, только в единстве непобедимость, мир, добро и благополучие. Вот почему мы сегодня с вами здесь. Мы чтим, скорбим своими цветами, венками. Мы клянемся сохранить верность памяти, зову предков. Будьте счастливы, будьте добры, будьте уважаемыми и любимыми не только в своих семьях, а на всей земле. Счастья вам! Еще раз с праздником Победы!